упрямо я стремлюсь ко дну. Дыхание рвется, давит уши. Зачем иду на глубину? Чем плохо было мне на суше, там на земле. И стол, и дом, там я и пел, и надрывался. Я плавал, все же хоть с трудом, но на поверхности держался. Линяют страсти под луной в обыденной воздушной жиже, а я вплываю в мир иной, тем безвозвратнее, чем ниже дышу я. Непривычно ртом, среда бурлит, плевать на среду. Я погружаюсь, и притом быстрее в пику Архимеду. Я потерял ориентир, но вспомнил сказки, сны, мифы. Я открываю новый мир, пройдя коралловые рифы, коралловые города. Них многорыбно, но не шумно, нема. Подводная среда и многоцветна, и разумна, где ты чудовищная мгла, которой матери стращают. Светло, хотя ни факела, ни солнце тьму не освещают. Все гениальное и не допонятое всплеск и шалость спаслось и скрылось в глубине. Все, что гналось и запрещалось, дай бог, я все же дотону, не дам им долго залежаться. И я вгребаюсь в глубину, и все труднее погружаться. Под черепом могильный звон, давление мне хребет ломает, вода выталкивает вон, и глубина не принимает. Я снял со строгой карабин, но камень взял, не обессудьте, чтобы добраться до глубин, до тех пластов, до самой сути. Я бросил нож, не нужен он, там нет врагов, там все мы люди, там каждый, кто вооружен. Нелеп и глуп, как вошь на блюде, сравнюсь с тобой, подводный гриб. Забудем и чины, и ранги, мы снова превратились в рыб, а наши жабры — акваланги. Нептун, ныряльщик с бородой, ответь и облегчи мне душу. Зачем простились мы с водой, предпочитая влаги сушу? Меня сомнения, черт возьми, давно буравами сверлили. Зачем мы сделались людьми? Зачем потом заговорили? Зачем, живя на четырех, мы встали, распрямили спины? Затем, и это видит Бог, чтоб взять каменья и дубины. Мы умудрились много знать, повсюду местно делать лобных, и предавать, и распинать, и брать на крюк себе подобных. И я намеренно тону, ору, спасите наши души. И если я не дотяну, друзья мои, бегите с суши назад, не горю и беде, назад и вглубь, но не ко гробу, назад к прибежищу, к воде, назад в извечную утробу. Похлопал по плечу трепанг, признав во мне свою породу, и я выплевываю шланг и в легкие впускаю воду. Сомкните стройные ряды, покрепче закупорьте уши. Ушел один, в том нет беды, ушел один, в том нет беды, но я приду по ваши души.